скрежет зубами или бруксизм. От чего это возникает и что с этим делать? Необходимо обратиться к стоматологу и к неврологу. Как правило, бруксизм возникает у возбудимых деток, поэтому невролог даст рекомендации по режиму дня, нормализации сна, возможно, назначит какие-то препараты. Также стоит посетить стоматолога. Он оценит состояние эмали, прикус, возможно, направит к ортодонту. Также бруксизм может быть результатом поиска сенсорных ощущений. Такие дети обычно любят тащить, толкать, что-то тяжелое. В этом случае невролог порекомендует вам определенную сенсорную диету, режим дня, так чтобы ребенок насыщался импульсами. Не занимайтесь, пожалуйста, самолечением, пользуйтесь нашими рекомендациями, отблагодарите нас сердечком.